победитель тендера, который выиграл тендер по обслуживанию лифтов, с 5 числа приступает к обязанностям по обслуживанию лифтов. Поменялся. Подрядчик поменялся. Да, ему направлены уже договора. Письмо заранее с ним переговорено. Он уведомлен, что он является победителем и приступает с 5 числа к ремонту. Так что остановки никакой не планируется. Ли это ремонт тех лифтов, которые уже сейчас в постой находятся? И еще такой вопрос, у желтоводцев есть опасения, что запчасти якобы, но ну, недостающие, будут брать с других лифтов. То есть такое возможно или нет? Ну, запчасти никто с других лифтов брать не будет, потому что те лифты, которые в работе, с них не снимешь запчасти. С них никто не снимет, потому что есть опись эксперта конкретно, какая деталь не работает, поэтому не может такое быть, что с какого-то лифта сняли, чтобы запустить А скорость запуска будет зависит от того, как быстро найдутся деньги на восстановительные ремонт. Компания вместо надышивания никакой стоимости было три участника тендера, стоимость двух участников была. 1 миллион, ну, могу в цифрах ошибиться, значит, у двух участников было у одного 1 миллион 900 тысяч, там, с небольшим, у другого тоже там миллион 900 с чем-то тысяч, тоже с небольшим, там разница где-то порядка 30 тысяч. И у третьего участника, который выиграл тендер, проект про тендер про, про, на предложение составлял 1 миллион, там 4, до полутора миллиона. То <со> есть, Каждый жилпроводец, который пользуется рыхлами, сэкономит 500 тысяч. Ну, это не все, не каждый, а все. А на ценах, как это относится? Значит, на ценах себестоимость, по-моему, минус 4 копейки от существующей. Ну, это, это с расчета на квадратный метр. Если там было 65 копеек с вас брали, да, то

4 месяца они должны работать на тех А в плане того, как будет изменяться тенденция, в концов, по государству у нас идет вопрос пересмотра э, тарифов на газ, да, 12, активного вопроса, вопросы, потому что цена одного кубического метра э, больше на России и, и, опять же, вопросы тарифообразования образования в электроэнергии электро, и, и, тоже пересматриваются. Но, к, к сожалению, собственно, на на это влиять не можем, это уже такие решения, которые принимаются на уровне кабинета министров, инкорпорируют ну тут но я думаю, что в любом случае я это моя мысль в мире, это значит, цена должна быть объективная, не должно присутствовать какие-то корпоративные как интересы. Желтого, к сожалению, нет предприятия, которое могло бы участвовать в этом конкурсе. Потому как, ну, насколько я знаю, есть предприятия, которые обслуживают только обзорные лифты. Вот. Была такая по информации у нас в городе такое предприятие, но мы проводили сними, обычно, с ними, вот я лично с директором своего предприятия, о том, чтобы он тоже получил в тендере. Ну и кроме этого, там, вы все помните, что э, на сессии было поручено рассмотреть вопрос, который уже для того, чтобы организовать участок э, сервисного обслуживания э, на базе которого то ну, то есть это тоже вопрос прорабатывается. не знаю, что, если это будет экономический выгодно предприятие, то в ну, этом смысле, если на то время нужно работать. Я немножко внесу ясность, чтобы было понятно. Для того, чтобы лифты не остановились, вот как вы говорите, планируется, не планируется, значит, решением Минского головы выделено дополнительно 40 тысяч гривен для того, чтобы оплатить стоимость месячного ремонта и обслуживания лифтов. Значит, то, что заложено, 83 тысячи, которые заложены в тарифе, которые платят все желтоводцы, этих денег сейчас не хватает даже оплатить, победителю этого тендера, у которого стоимость в месяц составляет 123 тысячи. Что вы ясно понимали, что люди не сэкономили, а стоимость она выросла. И необходимо в месяц добавить 40 тысяч. на месяц миский голова до решения вопроса источника, то ли это будет повышение тарифа, то ли это будет ежемесячно выделяться эти 40 тысяч, значит, выделил на этот месяц 40 тысяч, поэтому заключается договор, есть, так сказать, экономические Основания для того, чтобы заключить договор. Если бы этих денег не было, источника не было бы для заключения договора по такой цене. То ли это 123, то ли это 160, то ли 190 тысяч. Есть, Чтобы вы понимали, в тарифе заложено сейчас 83 тысячи. Вот то, что есть то, что в состоянии оплатить жильцы по тому тарифу, который действует на сегодня.